Приветствую всех. Сегодня незапланированное видео. Оно у меня получилось спонтанным, без подготовки, без какого-то там сценария, продумывания. В общем, я вот по горячим следам, так сказать, записываю, поэтому могут некие быть затупы в разговоре. То есть, ну, там, запутался или еще что-то, или там задумался, или не то сказал, неважно. Повод для написания видео печальный, прямо, ну, ничего трагического не произошло, просто не печальный, а отвратительный. Значит, сижу я на всяких, ну, сижу в Телеграме, просматриваю там группы, новости, там то все. Вот, и смотрю там новости, сейчас группа новости стендового моделизма. Просматриваю, что там нового. Вот, и попадается мне на глаза некая контора Finsbash. Короче, я вроде английский знаю, но это слово я не знаю, как переводится вообще на английском, ли оно написано. Вот, и они тут рожают свою 3D-печать, ну сейчас прочитаю. Есть несколько... Финбэш показал тестовую печать корпуса БТР-4 в 35 масштабе, а также рендер вставки в десантный отсек. Угу. Есть несколько моментов, которые нужно поправить для чистого печати, но в целом получилось отлично. Отлично. Ну, для психопата получилось отлично, для дегенерата получилось феноменально, для законченного пробитого дебила получилось прекрасно просто. Я сколько себя помню, по-моему, расчлененка, трупы, кровь, сожженное вот это вот мясо человечное, оно все было под запретом. Ну, не то, что под запретом, но под каким-то негласным табу. То есть люди этим не занимались, моделисты этим не занимались. Я просматривал очень много. Я имею большую практику в моделизме. Я еще до начала того, как своей практики я просматривал просто фотографии, разные модели, диорамы. Но такое дерьмо мне первый раз вообще попалось. И я просто охреневший. Я когда это увидел, мне даже эмоции свои трудно выразить. Это ж насколько надо быть пробитым психопатом, чтобы свои психические болезни аж захотеть визуализировать. Вот настолько у тебя жжет ниже спины, у тебя или у вас, я не знаю, там ваша контора сколько имеет там штата, или там ты один сидишь вот это над этим всем. Я просто охреневший, как таким пробитым можно быть. Блин, хуже всего, что вот такие психопаты имеют доступ к ресурсам, и они могут свои психические болезни визуализировать, чтобы это видели все остальные. Я зашел на инстаграм этого коллеги умственного. Вот, там у него все сплошное на подобную тематику. У него там острые попные боли, жжение ниже спины невыносимое. Вот у него все на подобную тематику. Ну, первое, что у меня мысли, ну, моделизм, да, военная миниатюра, подбитую технику, сожженную технику мы видели десятки раз. Это один из элементов, один из составляющих моделизма, это нормально. Но подобное дерьмо я вижу впервые. Вот. И первые мысли, которые у меня появились, ну, после того, как я немного остыл, после того, как перебомбил, я, ну, продумал немножко в голове. Ну, ладно, ты там Z-патриот, у тебя там уже, ну, совсем там просто отдовейшие боли ниже спины, жжение просто невыносимое. Но ты не думал свой потенциал реализовать, например, в другом направлении? Вот у нас есть блогер, который делает, у нас не один блогер, у нас их много, которые делают тоже военную тематику, делают военные миниатюры, все посвященное войне, все в одном русле, там леопарды, Брэдли и все тому подобное. Но пока еще никто не деграднул до твоего уровня, чтобы делать подобное. Ты, например, не думал реализовать свои фантазии сбоченные эти в другом русле? Например, у тебя есть принтер, ну, я так вижу, у тебя есть 3D принтер, у тебя есть умение рендерить, то есть ты можешь 3D модели делать, ну, например. Я думаю, если бы ты был здоровым человеком, если у тебя психическое состояние было бы в норме, ну, сделай там БТР свой, там со своей той Z-кой, БТР, там, броневик, там, тигр, что угодно. Расставь там вокруг него бойцов, на капот посади какую-нибудь собачку или какого-то котика, сделай атмосферу, сделай какой-то воздушную, чтобы на это хоть посмотреть можно было. А чем занят ты? Ну, визуализацией своих психических проблем, ну, я согласен. Я тебе рекомендую, очень сильно рекомендую, если, конечно, посмотришь, я не знаю, посмотришь, ты не посмотришь, мне, в принципе, наплевать. Посмотри серию «Криминальная Россия», называется «Сибирский потрошитель». Там рассказывается маньяк по фамилии Списивцев. Он свою карьеру, так называемую, начинал с того, что ему мамка приносила из суда, она в суде работала, приносила материалы уголовных дел, и он рассматривал всякие трупы там, с перерезанными горлами, там, убийства там, и тому подобное.
ничего, ну, как бы не ёкает в тебе, не находишь какие-то общие моменты. В общем, мерзость просто такого зашкаливающего уровня. Это ничего, кроме отвращения, недоумения и желания просто дать ляща за такое вот не вызывает. Ну просто, ну я знаю, если там посмотришь, или твои защитнички, я знаю стандартные аргументы. У хохла подгорело, что там еще, ну короче, все это мы знаем. Честно говоря, на дегенератов как бы особо даже и внимания не хочется обращать. Для меня моделизм, я как сейчас помню, наверное, моя первая визуализация моделизма, это когда я стоял, еще будучи юношей, стоял, выбирал себе там, ну я не выбирал, у меня денег не было тогда на то, чтобы купить модель. И я помню, как отец, ну не мой, а просто я видел со стороны отец, привел ребенка за руку буквально и показывал, вот они выбирали модель, купили тогда модель Юнкерса, то ли на день рождения. Ну, то есть вот, что для меня моделизм. Это как бы созидательное дело, это приятное дело, даже несмотря на то, что занимаемся в основном военщиной. Но это дно, это не то, что дно. Знаете, у дна есть еще желоб, его наинизшая точка. Вот это наинизшая точка моделизма, которая мне вообще попадалась вот на сегодняшний день. Я могу со стопроцентной уверенностью сказать, что это наинизшее дно вообще моделизма в целом. Хуже я ничего не видел. Я когда-то видел, может, год назад на какой-то выставке была диорама «Good Night, Иван», где советский летчик с нераскрытым парашютом упал на землю, и возле него стоял или немец, или кто, я уже не помню. И там стояла дискуссия, этично ли это, при том, что там просто была фигурка без крови, без ничего. Поднялась дискуссия, этично ли это вообще. Большинство пришло к выводу, что это не этично, но как бы там нету такого смакования, как вот в этой высере. В общем, вот такой у меня получился эмоциональный выпуск, посвященный, к сожалению, тому придурочному созданию, которое додумался это создать. Додумался это, наверное, громкое слово, который деграднул до такого состояния, что решил, что создавать подобное это нормально. Не знаю. Кстати, у меня еще есть вопрос. Ну, я так понимаю, у тебя, ну, просто невероятные боли ниже спины, у тебя там жжет, ты не знаешь, как потушить этот огонь. Все понятно. Но нахрена ты это все делал, если, вот даже с чисто практической точки зрения, окей, я понял, ты хочешь свою психопатию закрепить в скульптуре, все, чтобы вот визуализировать, чтобы все ее видели, чтобы запомнили тебя таким психопатом, окей. Но мини-арт выпускает, вот буквально со дня на день, в этом следующем месяце выпускает BTR-4. Нахрена нужна твоя вот эта кривулька, если есть BTR-4, если есть мини-артовский BTR-4? Для нормального моделиста взять модель и сделать из нее подбитую вообще ничего не стоит. Это все таки делают вообще-то фигурки, куча фигурок, которые можно не печатать, подобное ублюдство, куча фигурок, которые можно сделать так же само. Для чего ты это делают? Просто интересно. Ты хочешь на этом бабок заработать? Я смотрю, ты там в Инстаграме пытаешься на английском. Ну, скорее всего, я думаю, что твое вот это ублюдство масс-маркетом не станет. Понятно, что психопаты есть в каждом обществе, некоторое количество психопатов есть, которым подобное понравится. Но я думаю, что, не думаю, я уверен, что подобное уродство масс-маркетом не станет. Вот. 100%, 150% я уверен, что ты подписан на группы в Телеграме, там, где расчлененка, убийства, трупы, там, как машины сбивают людей. 100%, 150% я уверен, что ты на такое подписан. Нормальный человек, потому что нормальному человеку в голову или что там у тебя на том месте вот такое делать не взбредет. Вот. Все, короче, я отбомбился. Если среди моих подписчиков есть люди, которые считают, что это нормально, а что тут такого, это история, это военная миниатюра там и тому подобное, то отпишитесь, и вам тут точно не место, потому что мой канал для нормальных людей, независимо от того, какие у них там паспорта, национальности. Вот. А вот этой конторе Финсбэш, короче, я желаю ей фантастического забвения, упадка, угасания, деградации и закрытия. Хотя деградация это лишнее, потому что они уже деграднули. Все. Извиняюсь, если кого-то напряг своей вот этой вот маячней. Вот. Но я, кстати, сначала хотел написать комментарий, а потом думаю, зачем, если у меня есть ресурс, ну, в смысле, YouTube-канал, на котором я могу для большей аудитории это донести. Все, всем спасибо. Да, если этот
Гаврик там захочет что-то ответить, там типа высмеять, там ха-ха-ха, хохол там на меня наехал, а у него там бомбит или еще что-то, то сразу можете нахер, ну, типа на психопатов время даже тратить не хочется, типа там сиди, и то, короче, все. Все, извиняюсь за бомбление, но это надо было сделать. Все, всем спасибо, всем пока.